krass. Тут вообще высохший ставок. Высохла. Может, ее высушили просто. Посмотри, там, ну, большая была речка. Ух ты. Что за... Да, да, две плиты хочу. Хотя они довольно-таки большие. На самом-то деле, слышишь? Дерево высохшее, но... Ого, тут росточек. Росточек, прости. Ну и ладно. Ну я хочу большой сделать. Что? Что надо путь посмотреть, что тут? К чему?
У нас сегодня медитация с тобой. Мне не хватило, я очень раскинулся. А что, дашь мне Нью-Йорк Фэт? Это возможно? Чисто за 5 минут так залил. По шустрам, так сказать. Ух, смотри, какие классные грибы. Вот тут сейчас тоже такой грибочек будет. Под цвет. Что ты что? Куда я пробрался? Ты на этот раз даже без шапки, старик, тебя вообще... Черный чуток впитывает. Черная кобра, не черный асфальт. Что, так и оставить? Так и оставить? Не, сейчас доделаю, будет еще круче. Наверное, надо подождать, пока хром застынет. Угу. Да, судя по всему. А то кобра что-то не хочет взаимодействовать со мной. Мне по-любому хватит. Наверняка. Да. Красный, да.
Ленинку, блядь, на скине кайфе, потому что пиздец. Вообще просто прям странно, что так хавает. Я даже не помню, когда у нас последний раз так хавало хром. Так ковру всегда хавает черный асфальт. Ух, чуть не прилег. Лягушки тут. Бабы-шабы, да. Ну что, все супер симпловое. Типа, бля, прикольно. Так и оставлю. Ух, ебать, что как тут выбраться? Сука, кончились эти деревья. А ты говори, ты только глянь. Доминошечка провал, просто. Я бы это провал, ебать. Доминошка просто наплевала мне тех. Да, я тоже наплюсь, это. Ты видел вообще? Смотри, я тут наплюю. Вон за провод дерни и по сними садиться. Я вот это когда тут. Фу, ебать, тут кто-то насрал, воняет. Походу. Шо? Нихуя себе. Фу, надеюсь, я в колкалыч не вступил. Попробуй.
Ебас, я превратился в чекаря, ебать. Ты, я тебе скажу больше. Ты из чекаря никому не превращался до этого. Охуенно ясно. Вот так. Думаешь?